Друге коло чемпіонату України баскетбольний клуб Одеса розпочав грою проти одного з лідерів турніру та чинного чемпіону столичного клубу Будівельник гра відбулась 27 листопада в Одесі у спорткомплексі Краян. У першому колі у Києві Одесити поступилися з рахунком 85-63. Зрозуміло, що підопічні Олега Юшкіна бажали взяти реванш у рідних стінах. Втім, у перемогу над киянами вірили хіба що найзавзяти ще оптимісти, адже будівельник у поточному сезоні поступився лише раз хіміку, та й то з різницею лише у одне очко. Тим не менше, гра у Одесі розпочалась цілком на рівних. Протягом першої чверті господарям майданчику вдавалося триматися за спиною у лідеру, та поступилася Одеса небагато 12-19. Цілком пристойно виглядали акули і надалі, але відрив гостей потроху зростав та на 38-й хвилині дотягнув. До 20 очок під завісу гри Одесити зробили відчайдушну спробу наздогнати киян, але спромоглися тільки зменшити своє відставання. У підсумку будівельник виграв з рахунком 82-68. Кращим снайпером у цій грі виявився киянин Максим Пустозвонов, який набрав 19 очок. У Дениса Носкова з Одеси у активі 16 балів. Найбільше підбирань 9 на рахунку вихованця одеського баскетболу Костянтина. а не Киенко, который сейчас играет за «Будивельник». Ну, мы всегда уверены в своих силах. Предыдущий матч, который проходил в Киеве, мы уверенно достаточно взяли, но мы знали, что когда в Одессе это всегда особенные, особенные игры, тут поддержка болельщиков и свой зал, это очень большой фактор. Я думаю, такая же поддержка только у Николаева, наверное. В этом году И поэтому мы настраивались, конечно, очень серьезно На этот матч Я думаю, что нам много удалось С Моментами были, конечно, некоторые провалы Которые, я надеюсь, мы исправим по ходу сезона А так, хорошая игра, хороший матч, хорошая победа Я доволен результатом недоволен доволен качеством игры Мы много дали легких мячей забить Из-под кольца, легко давали получать Не все, но большую часть Одесситы грамотно находили те, тех игроков, которые были свободны. Поэтому все, наверное, так складывалось. Мы даем легко получать мяч. И кто-то один выпадает из этой активной защиты. И мяч доходит в то место, куда хотели, в принципе, куда хотели отдать передачу Одессита. Где-то, где может быть, расслабленность была у моих игроков, но э, в какой-то момент опять же э, почувствовали, ну, ну, наверное, что нельзя подпускать так так близко и э, где-то опять сделали рывок, но вот эти перепады в игре э, любому тренеру не нравятся. Э, я хочу пожелать удачи вашей команде э, тренерам. Э, все получится, все, все, будет, все будет нормально. И я очень уважаю тренера Одессы и желаю только одного успехов и успехов ребятам, игрокам и болельщикам, чтобы они получали удовольствие от игр вашей команды. Поэтому все еще впереди, все, все я надеюсь, наладится, все будет хорошо. Ну, не хватило многого. Класс есть класс. Это одна из самых сильных команд страны. Тут, ну, игроки высокого уровня, что, что сказать. Мы не хватило, О, большие, там, анисимов просто заходит. И сложно. Нас не такие крепкие, большие, много очень Не справились с этим моментом. Потом пару подборов тоже таких нужных проиграли. Старались. Не знаю, вроде бы неплохо играли. Ну, наверное, это будет вторая игра в сезоне, когда я могу сказать, что по самоотдаче к игрокам претензий нет. По самоотдаче и по желанию за весь сезон это только вторая игра. Э -э немножко не хватило нам, чтобы выиграть подбор. Особое внимание уделялось подбору. Я неоднократно уже говорил, что подбор это наша одна очень, очень очень большая проблема. Что касается самого результата и игры, вы знаете, ну, многие, наверное, со мной согласят, что с... согласятся, что баскетбол состоит из мелочей. И в этих мелочах мы сегодня будивельнику проиграли. Где-то они были точнее из-под кольца гораздо точнее. Вы помните, сколько мы намазали из-под кольца. Может быть, это связано с тем, что соперник играл всю игру, все 40 минут, очень агрессивную защиту. А у нас есть ряд ребят, которые сталкиваются с такой защитой третий раз в жизни. Первый раз это было с будивельником в Киеве, второй раз с химиком, и вот только третий раз в жизни где-то может быть связана эта неуверенность с тем, ну вот с этим моментом. Ну и еще раз повторю, что там, конечно, ребята, особенно в задней линии, прошедшие чемпионаты Европы и чемпионаты мира, и с таким колоссальным опытом, где-то даже и кроме опыта и физически посильнее, по мастеровите, поэтому вот в этих вот мелочах, которые выливаются в конечный результат, мы и проиграли. Після зустрічі у Одесі турнірне становище суперників не змінилося. Будівельник іде другим Одеса восьмою. Далі на команду Олега Юшкіна чекає візит на західну Україну 5 грудня. Акули зіграють у Львові з Галичиною, а 6-го у Івано-Франківську проти Говерли.